Замечание по нарушению правил дорожного движения закончилось для сержанта патрульной полиции поездкой на капоте автомобиля. Сегодня на улице Валентиновская во время патрулирования полицейского сбила машина. На этом участке дороги пеший полицейский патруль напоминал о существовании правил дорожного движения пешеходам-нарушителям. Здесь рынок. Здесь, прошу обратить ваше внимание, постоянные пешеходы, которые переходят улицы в неустановленных местах. Чем, собственно, и занимался пеший патруль номер два в составе Марковича Василия Николаевича, на которого был осуществлен наезд. Медики полицейского уже осмотрели предварительный диагноз ушибы ног. Пострадавший рассказывает, всего-то сделал перебегавшей дорогу девушке замечание и сообщил о наличии ближайших пешеходных переходов. Она никак не отреагировала, сказала, покажите, пожалуйста, документы. Я предъявил ей удостоверение свое, она сказала, таких я могу напечатать 10. Садится в свой автомобиль и абсолютно на меня не реагирует. Здесь стояли люди, свидетелей много было. Я обхожу в машину, ее сзади смотрю, у нее еще и номерной знак. Грязный, с 20 метров, это пункт 2.9, право дорожного движения. Подхожу к водительской двери, стучу в окно, она не открывает. Заводит автомобиль, я подхожу наперед автомобиля, и она начинает движение, сбив меня. И протяну ну, на капоте буквально метра 4-5. Врачи общаются с владелицей Субару. Оказывается, ей тоже необходима госпитализация. Диагноз неизвестен. Меня остановили за переход в неположенном месте, как пешехода. И вот, что из этого получилось. Человек испачкался мой капот, и меня держат тут уже час. К сожалению, у нас такой беспредел с новой полицией, понимаете, и управа на них оказывается еще меньше, чем на прошлую. Потому что киевский телефон доверия, он не работает. А в Харькове никто тебя не хочет слушать. Вот и все. В итоге скорая забирает с места ДТП обоих участников. Кому из них какие понадобятся обследования и какого рода медпомощь будут определяться уже в больнице. Госпитализировали четвертую неотложку. Сейчас там будут делать рентгены, посмотрят. Вызвана сюда следственная оперативная группа так как это является ДТП с потерпевшим. И если владелица «Субару» не успеет быстро получить необходимую врачебную помощь и вернуться на место ДТП, машину придется эвакуировать. Галина Шпударева, Павел Велицкий, агентство телевидения «Новости».